Друзі, усім привіт, слава Україні! Сьогодні в мене операція оголошення. Роздача оголошень по останній барахолці Я зрозумів, що потрібно новий товар, тому що, побачивши так, розложившись, я побачив, що ну, все печально по товару, і треба роздавати оголошення тисячами і десятками тисяч. Сьогодні ми працюємо по городу Києву. Я наняв двох хлопців. Да, конечно, мы с Аннушкой тоже роздаємо по Харьковскому массиву. И нет света, и это нам, в принципе, идет на пользу. Потому что ну, можно попадать в подъезды очень быстро, не стоять. Конечно, это плохо, что нет Киева. Но, видите, даже в самой плохой ситуации можно найти плюсы. Друзья, всем добра, всем плодотворного і продуктивного дня. Друзі, ось не справжня буденність сервантика. Це під'їзди, почтові ящики і оголошення. Друзі, запам'ятайте, щоб гарно заробляти, треба працювати. Ось цих оголошень я роздав сотні тисяч. От за сьогодні ми роздамо їх мінімум від 10 до 15 тисяч штук. Это чтобы был какой-то хотя бы результат. И вообще, если вы видите финальный результат у человека, хорошую машину, финансовую независимость, поверьте, за это заплачена цена. Да, бывает по воле случая, человеку навалил фарт, осталось наследство, еще что-то, или просто он мажор, ему дано все с рождения. Поверьте, такие деньги, такой достаток, скорее всего, повредит человеку. Но когда ты с нуля заплатил за эту цену и прошел весь этот путь с нуля, ты заработал, заплатил за это своими усилиями, стараниями, тогда все эти деньги, весь этот заработок пойдет только на пользу, и тогда ты здраво сможешь этим управлять. Всем добра. Друзья, и кстати, в своей справе я стал специалистом по почтовым ящикам. Я знаю множество разновидностей почтовых ящиков. И некоторые из них есть очень удобные, с большими щелками, куда легко закидываются объявления. Есть вот такие, с маленькими щелками, но в принципе объявление пролазит. Но есть еще такие, где ты не раздашь объявление, если нету такого ключа, и не вскрыть его. Потому что щелки не предназначены. Ты суешь, а там, в общем, упираешься в стенку. Вот такие вот дела, друзья. Так что в процессе становишься специалистом даже по подъездам и по почтовым ящикам. Ну ладно, подержал я дальше, друзья. Друзья, и почему, почему я тоже самостоятельно раздаю объявления, да? Ну, есть таких два основных пункта. Первое, я все равно уже приехал в Киев и привез людей, и мне так или иначе надо их контролировать перевозить из района в район ну и в принципе контролировать процесс раздачи ну а второе, второе в принципе полезно и для самого себя периодически давать э, физические нагрузки по поводу работы чтобы не расслабляться и еще момент, знаете то что я это люблю, я как-то сказал в одном ролике и одна людина мне написала что ты це любишь потому что ты за это получаешь гроши. Я скажу так, вот печальный это человек, если в его жизни нет того дела, от которого он получает удовольствие, кроме грошей. Это реально печально. Такие люди впадают в депрессии, спиваются, да и в принципе заканчивают жизнь суицидом. Желаю каждому, друзья, найти себя и чтобы вы получали удовольствие от процесса и как следствие вознаграждение финансовую плату. Вот это правильная, мне кажется, цепочка, когда ты кайфуешь от процесса и получаешь вознаграждение, да, финансовый достаток, и твои действия просто монетизируются. Желаю каждому, друзья, получать удовольствие от процесса, найти этого. Действительно, вот задумаюсь так. вообще, вот делая это, и у меня деньги, наверное, стоят. Ну вот думаю о деньгах на втором, а может быть даже на третьем плане. Ну, понятно, это связано с тем, что отчасти я знаю, что у меня есть финансовая независимость и стабильность. Это раз. Но опять же, тут только моя заслуга и моей жены, наша заслуга. Но второе, мы с самого начала получали от этого удовольствие, да, и сами не поняли, как, в принципе, это очень быстро сделало нас финансово независимыми. И до сих пор я вот охочусь за предметами старины, раздаю объявления, еду на адреса. Последнее, о чем я думаю, сколько я на этом заработаю. Интересно, что я найду, что-то прикольное. Опять же, ну, такое. Тут, тут надо действительно понять и ну я считаю в этом плане я счастливый человек, что нашел себя в жизни и и напротив если для человека основная мотивация его жизни его дела это бабки, ты печально это все печально значит ты не нашел себя и советую тебе найти себя советую и желаю Всім добра, друзі. Чуть-чуть тут поумнічав, пофілософсував. Ну, якось так. Піду далі розкладати, друзі. Друзі, а от ті поштові скрині, в, яких не, в які неможливо засунути оголошення. Ніяк неможливо. Бачите, там опираюся в стіну. В такому разі я так розкладаю, але це не є норма. Звичайно, потрібно в кожну засунути туди 36 оголошень одразу на під'їзд Ну, Якось так підемо. Це вже другий під'їзд під в цьому домі, що ось таким. Я так розумію, що весь дім з такими поштовими скринями. Ну, напевно, краще буде перейти одразу до іншого будинку, друзі. Підошукати. Так, подивимось далі. Так, друзі, як я й казав, ось бачите вони, це халепа. Так, буду біжати, буду йти в другий будинок. еще. Наступный будинок с иншами, почтовыми скрынями. Ой, представляете, друзья, сидел на лавочке, умничал и потерял ключи. Сейчас подошел к машине, она там далеко стоит после раздачи. Ключей нет, но, слава богу, сообразил, где могут быть. Если честно, немного высадился. Друзья, еще хотел бы добавить несколько слив по поводу работы да? я понимаю, что многим людям сегодня приходится работать на нелюбимой работе дабы прокормить себя и своих близких, свою семью и это правильно, и это здраво в моей жизни был длительный период где я работал на таких работах у меня было четкое понимание, что я просто хоронил свой потенциал и я не об этом. По-любому надо продолжать работать, но искать себя. Либо же параллельно искать то, что тебе будет приносить удовольствие. Которое не купишь за деньги. И в моей жизни мне повезло. Я говорю еще раз. Мое хобби стало моими, моей работой. И двигаясь, развиваясь в этом деле, я понимаю, что с каждым днем я в этом... По чуть-чуть расту э, И развиваюсь Что я год за годом становлюсь Более как бы состоятельный В своем деле э, Но понимаете Когда человек говорит Главная мотивация в жизни это деньги Послушайте, это глупость Это глупость и я с этим не согласен Есть такие вещи Как удовлетворение и удовольствие Которые за деньги не купишь Ну или купишь ненадолго есть моменты эстетические, которые приобретаются просто вот, найдя себя, найдя свое хобби, найти то, что внутри тебя, делая определенные действия, занимаясь определенным там видом спорта, либо коллекционированием, либо играешь на музыкальном инструменте. Вот о таких моментах я говорю в моей жизни вот продавать, покупать предметы старины. И все это мне очень нравится. И плюс я на этом зарабатываю. И честно сказать, на первом месте это удовлетворение, которое я получаю от работы. И впоследствии неплохо на этом зарабатываю. Всем желаю найти себя. Э и то, что главная мотивация в жизни это деньги, я считаю, это абсолютной глупостью, друзья. Но деньги немаловажная часть для достижения определенных результатов. Вот и все. Друзья, а ось, какие почтовые, почтовые скрыни найкраще. Бачите, какие щелины. Ось бывает, что я так вот вставляю, чтобы было видно. Такие почтовые скрыни хочется раздавать, даже просто ради развлечения ходить и бесплатно закидывать. Потому что одно удовольствие, друзья. Поверьте, когда промучился уже много лет с раздачей, начинаешь ценить такие маленькие тонкости. Так, ну погнали дальше. Друзья, бачите. Мой коллега повесил на столбе, приклеил. Ну, я думаю, не лично человек приклеил, кто этим занимается, а расклейщик. Вот за такое могут жестко наказать. Во-первых, цветные вот такие объявления в 10 раз дороже. Не знаю, насколько рационально их покупать. А во-вторых, за это коммунальные службы жестко наказывают. Я, друзья, попадал под такое наказание. Что происходит? У меня, по-моему, нашли объявление накрученное на дерево. Тебе берут, блокируют номер телефона. Каким образом? Ставят автодозвон и тебе постоянно на номер робот звонит бесконечно. Никто не может тебе дозвониться. Постоянно линия занята. Приходится просто карточку выключить. Это надо ехать горы с полком и там решать этот вопрос то есть приходить в кабинет платить штраф потом идти на место срывать самостоятельно и показать что место сделать фотофиксацию что ты очистил то что заклеил вот такой момент знаете тоже неприятно было, когда сделали этот автодозвон. Понятно, пришлось ехать в Киев, решать этот вопрос. С Борисполя заняло это время. Решилось быстро, но могут быть такие головные боли, когда номер у тебя отвечает за работу. И, в принципе, когда его выводят из строя, это очень неприятно, друзья. Якось так, друзья. Зараз 12 година. І ми роздали вчетвером більше ніж 10 тисяч листовок. Це абсолютний рекорд. Такої кількості за такий час я ніколи не роздавав. Дуже-дуже швидко роздаються. І Я вже думаю, я взяв з собою 16 тисяч. Немало ли я взяв людям? Я оплачую роботу. Не за количество, а за время. То есть раздаем, допустим, отсюда и до пяти. Вот такие условия. Так что если раньше раздадим, для ребят будет приятный бонус в виде э, раннего завершения рабочего дня. Друзья, красиво. Гляньте, какая красивая работа. А? профессионально. То сюда уходимо. Валим, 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 друзья. Еще хочу поделиться с вами, с вами лайфхаком. Когда я начинал, мы разлаживали листовки по квартирам, то есть по этажам. Это было очень изнурительно. И, и когда я тоже начал раздавать по почтовым ящикам, я удивился, когда понял, что конверсия та же самая по звонкам. То есть хоть по дверям, хоть по почтовым ящикам. И еще момент. Бывает, я ложу, когда корешок торчит, это больше вероятности, что ее как можно быстрее найдут да, в ближайшие несколько дней. А бывает, ложу вовнутрь. То есть эту объяву тоже найдут, но может пройти и месяц, и два, и три. Ну, как минимум, время должно пройти несколько недель, пока человек не полезет туда за платежками. Вот такой момент. В чем минус того, если я оставляю хвостик снаружи? Есть такие добрые жиночки и бабушки которые увидят это, посчитают, что это замусорит их подъезд, они берут просто и собирают их все и выкидывают сразу же в мусор. Так что вот так вот 40 листовок, которые ты разлаживал, за которые заплачены деньги, уйдут просто в мусор. И тут как бы, ну, я уже вот если раздаю просто такое вот без даты, просто вот звоните, приеду на дом. Тогда я Чаще ложу просто вовнутрь. А когда я приезжаю куда-то в город и назначаю э, с определенный э, сбор на определенное время, э, тогда мне надо, чтобы в течение двух-трех дней э, человек, листовка попала человеку в руки. И для этого мне надо оставлять корешок. А в идеале вставлять в дверь. Ну, в принципе, кому надо, тот и в почтовом ящике найдет, но придется оставить. Корішочек. Ну как-то так, друзі, делюсь з вами тонкостями моєї роботи. Друзі, вже 13 година і ми продовжуємо роздавати оголошення. І я хотів показати, як виглядає рай для роздатчика оголошень. Бачите, тут ящики, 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 йдемо далі. Бачите, скільки работы, непочатый край, и такие ящики, еще что... раздача, сплошное наслаждение. Каждому раздатчику объявлений Я желаю такие крутые и жирные подъезды. Сколько тут у нас сто 100... 100, 100, 100, 111 квартир, друзья. На хвилиночку. Так, ну, погнали далее. Погнали далее. Друзья, может кому-то будет интересно такое видео. Ну, я решил поделиться своими буднями. Какие труды, какие расходы, какие усилия, тратятся, чтобы потом попасть на адрес и купить что-то по выгодной цене. Да, и еще по поводу того, сколько физически сил уходит вот на день на раздачу объявлений. Честно, порой на следующий день тяжело встать с кровати. И если человек раздает впервые объявления целый день, поверьте, потом у него крепатура дня 3-4, он очень плохо ходит. И усилия, усилия прилагаются, как бы вывести 8 часов на раздаче, мы порой раздаем и по 10 часов. Это достаточно тяжелый труд. По поводу конвертации, то есть какой процентаж звонков с объявлений? Ну вот приблизительно, чтобы мне что-то купить достойное, Виїхати на адресу чи просто зустрітися з людиною, і щось купити, придбати таке, такое, що можна продати і заробити на цьому, це десь з 2000 оголошень, один дзвінок, одна зділка, одна угода, і то як би, не завжди. От по Києву може і 3000 роздати, щоб от одну угоду заключити. І, друзі, ну, как бы за все платится цена, опять же, когда ты видишь там, когда я предмет покупаю за 1000 гривен, а он стоит 5000 гривен, послушай, я его купил не за 1000 гривен, я его как минимум уже покупаю за 3000 гривен. Потому что объявления, раздатчики объявлений, э, транспортные расходы, еще что-то мне кушать надо было вот в это время, жить за что-то, понимаете? как бы один мне там пишет, ты там мало бабушки дал, аккордеон я недавно купил, такой под реставрацию, под глубокую, дал 1900 гривен, бабушка там рассказывала, что у нее операция, еще там что-то. Бабушка очень такая живая, бодрая. И, наверное, больше в операции нуждаюсь я, чем она. И вот зачастую людям пожилым даже приходится врать, к сожалению, из-за нищеты. Хотя, опять же, у той бабушки я не увидел нищеты. Она, у нее финансовое положение еще лучше, чем у меня. По одной простой причине. У нее есть квартира, у нее есть где жить, у нее, в принципе, все нормально. Судя по квартире, все нормально. То есть, и человек мне пишет, ты там мало дал, бабку обманул, туда-сюда, у нее там воюет сын, еще там что-то. Послушай, далеко не факт, что все, что она мне говорила, правда. Вот далеко не факт. К сожалению, опять же, я со своей профессией понял за годы, что порой, порой пожилым людям приходится врать. Вот они мне продают товар и часто пытаются преувеличить, что-то приукрасить, что-то там рассказать, что предмет супер старый, там, мне еще достался от моей прабабки, там, такое было, оно современное, китайское какое то там, кукла, еще что-то, мне часто рассказывали, что это еще принадлежало, ну, как бы делалось при царе Горохе, на самом деле, ну, я смотрю, и мне печально, что людям приходится лгать. Друзья, за все платится цена, и когда вы видите какой-то результат, поверьте, это не просто на, насыпало, навалило и людям я уже неоднократно говорю: не приходит мой номер телефона в голову там, телепатически, или там, во снах не являюсь я там, знаете, не, не предлагаю что-то купить. Для того чтобы объявление попало в руки, и я купил предмет за 100 гривен. Порой мне приходится потратить еще 500 гривен. Ну, понимаете? И чтобы потом еще заработать, я должен купить еще чуть-чуть с зазором своим. Очень легко сидеть на диване или лежать, чухать яйца и там что-то умничать. Ну, ты взять, сам встань и сделай что-то. Что-то полезное. Для стариков, если у тебя такое там бремя, ты видишь тебе... Ты не можешь терпеть, что вот такая несправедливость по отношению к старикам в нашей стране. Встань, что-то сделай. То, что мы делаем с женой, это наше личное. Послушай, моя совесть, она полностью чиста и спокойна по поводу там, помощи людям. А если у тебя есть такая потребность, и ты чувствуешь невосполненную нужду, видя, там, как я... По твоему мнению дешево покупаю. Вставай с дивана и попробуй помочь что-то от себя отдать старикам, стариков в нужде в нашей стране с головой. Он иди под магазинами порой даже милостыню просят. Иди помоги, купи там набор продуктовый. Друзья, я для вас снимаю, стараюсь снимать как можно ну, контент делать как можно реалистичнее, чтобы вам было интересно меня смотреть. И порой, порой я делюсь действительно тем, что мои коллеги никто не делится таким. Вообще, даже подобного такого не снимают. Ну, надеюсь на ваше понимание, друзья. Надеюсь на ваше понимание и адекватность. Понятно, таких узкомыслящих людей, их единицы. Вот реально единицы. Я благодарен вам, что вы понимаете, о чем идет речь, и что мне тоже надо зарабатывать, но э, порой э, у людей реально залетают такие дрозды в голову, потом думаешь, ты что, ну, вообще мозгами не пользуешься, а, ну, не, не задумываешься, что как бы, это все вложение, все деньги, и мне их как-то надо вернуть. Послушай, если ты считаешь мою работу, или мою деятельность несправедливой, или нечестной, по отношению к кому-то, я ж тебя не держу и не заставляю смотреть мои видео. Я просто делаю, делюсь своей работой. Что у меня по поводу своей совести все нормально. Я в покое и в мире с самим собой. Потому что я поступаю справедливо. Опять же, по своим убеждениям у меня все хорошо. То есть, если у тебя случается какой-то диссонанс и идет какая-то борьба, да, слушай, ну не смотри меня, я от этого ничего не потеряю, поверь. Как бы всем добра, друзья, и буду стараться и дальше делать для вас правдивый и интересный контент. Слава Богу, слава Украине и слава ЗСУ. Друзья, всем добра.